Сколько стоит поездка в Калининград на 5 дней? Спойлер, заплатите в 3 раза меньше, если не брать женщину. Уже не лето, а у пиздюков еще не каникулы. Выгодно взяли билеты за 15 тысяч. Арендовали Мерс 88 года за 16 тысяч. Женщину за 30, самый сок. Едет офигенно и с аппетитом сожрал бензина на 6 тысяч. Отели дороже квартир 2 раза. Мы умеем считать бабки, жили в красивых квартирах и заплатили всего 12 тысяч. Сходили в спа на берегу Балтийского моря за 13 тысяч. Ну как спа? 1,5 часа я фоткал девушку и 30 минут спокойно сидел в чане. Поплавать в море в октябре бесплатно. На еду ушло 25 тысяч. Если бы рестики выбирались не Аленой по эстетичным интерьерам, думаю, вложились 1005. Входы в заповедники, канатки, подъемы 3000. По музеям не ходили, вся природная красота вокруг. 90 тысяч за такую поездку. Как считаете, стоит того?